Добрый вечер, господа. Сегодняшнее видео будет снабжено некоторым количеством комментариев и даже, может быть, моралью в конце. И первый комментарий, который важно рассказать, это правило бейта. В ВХ, в принципе, все, кто активно PvP шел, их и так знают, но начнем все равно с них. И, соответственно, первое правило: никогда не стоит давать противнику собираться слишком долго. Если противник собирается слишком долго, скорее всего, он собирает состав для того, чтобы победить. То есть он андокнет в 2-3 раза больше, чем у вас есть, переедет вас, и на любые вопросы типа «а зачем, собственно говоря, это все было?» скажут: ну я ж не могу сказать пацанам, чтобы они не андокались и не варпали. Действительно не может. Поэтому нужно это учитывать и помнить, что люди собираются не для честного файта. Второй вопрос, второй важный момент, это то, что нужно быть очень аккуратными у людей дома. Если вы следили за вармхольными боями последнего времени, то вы знаете, что с домашними боями связано некоторое количество драмы. А кто не следил, я вкратце расскажу, в чем суть. Суть в том, что если вы деретесь у кого-то дома, то противник не ограничен по массе. То есть, если вы деретесь в нейтральной дыре, то обе стороны могут добросить ровно столько, сколько пропускает капитальная дыра. Ну, то есть чейна к этой нейтральной дыре. Если же вы у кого-то дома, то этот кто-то дома может андокнуть столько, сколько хочет. И часто, как и в первом пункте, люди андокают не столько ради хорошего файта, так сказать, количества, сколько ради того, чтобы победить. Поэтому, особенно если коллектив странный, стоит это учитывать. И, собственно говоря, третий момент — это то, что нужно помнить о репутации коллектива. То есть разные коллективы действуют по-разному, и если какой-то коллектив вас стабильно блобит или стабильно бегает при нормальном составе, то стоит ожидать такого поведения и дальше. То есть в среднем люди не меняются, хотя некоторые меняются. И это подводит нас к началу данного видео. Мы дома у коллектива Almost Dangerous, который является частью Альянса Риха. И данный коллектив уже блобил нас раньше и плюсался с другими коллективами ради этого. И мы дали им уже где-то 40 минут для того, чтобы собраться. То есть мы вроде как заперли их маленький флот за их статиком, но когда они проходят обратно, мы не убиваем их капсулы и даем им заходить спокойно. И все это с целью получить неплохой бой. Посмотрим, что будет. Где-то тут можно совершить довольно понятную ошибку и подумать, что у нас все хорошо. То есть мы толкаемся на дыре, мы не можем пробить их виду, они не могут пробить нашу, ну почти пробили, но все еще не могут пробить. И вроде как сейчас как бы электроника начнет что-то решать, действия начнут что-то решать и прочее.
Но это вообще не так. Дело в том, что у нас почти все наши силы уже в гриде. А у них продолжают прибывать и приварпывать люди. То есть, если вы наблюдали за гридом, вы видели, что они все приходят, и приходят, и приходят. И их больше, и больше, и больше. И наше видео выжило скорее вопреки, чем устойчиво. Поэтому нам нужно что-то убивать, нам нужно что-то убивать очень срочно. И так как у нас добросить по сути нечего, я решаю, что нужно добрасывать зернитру. Потому что, ну да, капитал. То есть очень велик риск, что это кончится для зернитры плохо, но тут по сути мы либо сейчас начинаем выходить из боя с потерями, либо мы повышаем ставки, причем повышаем ставки заметно.
И очередной переломный момент. На этот раз в капитальном плане переломный. Может показаться опять-таки, что у нас все неплохо. Мы вроде как стабильны, мы убираем сабкап, и мы живем. Но в гриде уже 3 капитала противника. И тут как не вспомнить любимое всеми вормхольное Бушидо, которое гласит, что если ты дерешь у себя дома, не стоит бросать больше, чем ты мог бы пробросить через капитальный статик. Проход через капитальный статик — это в среднем нормальный флот и 2 капитала. Или тяжелый флот и 1 капитал. Варианта с 3 капиталами и с хоть каким-то флотом нету. То есть на Бушидо здесь уже забили. И в принципе это справедливо. Бушидо это скорее рекомендации, как известно, чем законы. Но, так сказать, обратим на это внимание. И обратя на это внимание, мы также обращаем внимание на то, что Зернитре плохо. То есть ей все хуже и хуже. Она танкует очень на тоненького. И когда она умрет, мы перестанем убивать их сабкап. А когда мы перестанем убивать их сабкап, а у них есть бесконечный доброс, они начнут убивать нас. Поэтому мы делаем, по сути, единственный возможный выбор. Мы решаем, что нужно срочно ехать спасать Зернитру. А для того, чтобы спасти Зернитру, нужно начать убивать капиталы, игнорируя сабкап. Embracing the goddess energy within yourselves will bring all of you to a new understanding and valuing of life. Like a priceless jewel buried in dark layers of soil and stone, Earth radiates her brilliant beauty into the caverns of space and time. Perhaps you are aware of those who watch over your home and experience it as a place to visit and play with reality. You are becoming aware of yourself as a game master. Не стоит думать, что я шеймлю противника, но в гриф приходит 4-й капитал, Морос Нави. Он приходит несколько поздновато. Если бы он пришел раньше, он бы мог эту катку перевернуть. Скажем, что, наверное, противник не бросал его из вежливости для того, чтобы, так сказать, не блобить совсем откровенно. Но эти времена прошли, поэтому, как сказать, немножко хорошего, скажем, и плохого, он все-таки его бросил.
на этом месте бой, по сути, уже выигран. Дальше осталась зачистка грида. Мы убивали капсулы, потому что если бы мы не убивали капсулы, они бы пересаживались на новые корабли и точно завалили бы нас. Но даже с убийством капсул это было сложно. И есть маленький, так сказать, маленькая негативная часть этого боя. Я понимаю, что, как сказать, тщеславие и жадность, возможно, говорят во мне. Но я хотел в этом году сделать релейтед на 100 лярдов. Этот релейтед на 97 лярдов. Не хватило 3. Но, может быть, в следующий раз. Расскажите в комментариях, понравился ли вам данный формат. Интересно ли слушать, так сказать, что я рассказываю. Понятно ли, что я рассказываю. Или, может быть, нужно больше каких-то технических деталей. В общем, рассказывайте, ставьте лайки, ставьте дизлайки, подписывайтесь на канал, вот это все. Всем спасибо за просмотр, увидимся в следующий раз.